Через 50 лет, наверное, чисто австрийцев больше не останется. И немцев, ну, тоже такая же ситуация вот у немцев. Из-за того, что тебя очень любят, из-за этого Может детей? быть, из-за того, что себя очень любят и, Для чего тогда не хотят возиться детьми, тоже, может быть, такие есть. Ну, няню найми. Что вам сказать? Рожать не хотят. Дети, это же прикол. Есть, которые рожают, есть, я не говорю, что Чего все. жить, если не для детей? Есть, один, максимум два. У них нету, что было 3, 4, 5 детей, такого нету у австрийцев. Они говорят, что Kinder kosten Geld. Дети стоят деньги. Ну, тоже верно, да. Содержать ребенка сейчас дорого. И у нас тоже. Вот это вот Зейгроте. Сейчас сюда зайдем.